5 мая Супка Героев встречает гостей со всего Краснодарского края. Около 40 районов решили принять участие во всекубанской эстафете, посвященной Дню Великой Победы над фашистами. От лица нашей школы, от лица своих учеников решила принять участие, чтобы они гордились своим учителем. И чтобы я могла им показать, именно и рассказать на деле, как вот люди по-разному стараются этот праздник отметить и вот какой-то вклад нести каждый свой. Какой я могу, такой я внесла. Я могу вот это. И я это сделала. На старт! На Дан старт и около 500 спортсменов штурмуют высоту. Но не спортивная азарт руководит ими. Цель другая. Демонстрация уважения нынешнего поколения героям, отдавшим своей жизни в Великой Отечественной войне. Мы с друзьями собрались, собирались еще со вчерашнего дня. С радостью, конечно, приехали сюда хочется, чтобы они проводились не только вот в данном городе, в Крымске, но ну и также как можно больше в городах. Всекубанская эстафета стартовала с краевой столицы. В режиме онлайн за ходом событий следили три радиостанции. Первое радио Краснодара, радио Крымского и Абинского районов «Электрон-ФМ» и радио Новая Россия. В прямых репортажах коллеги делились впечатлениями об эстафете. Добрый день, коллеги! Добрый день, слушатели Электронов М. Приветствую слушателей Первого радио и жителей Краснодара. На связи Первое радио Краснодар по нашему городу уже промчалась патриотическая эстафета. Ну и теперь увидеть сотни атлетов в бегущих марафон в честь Победы сможете вы, жители города Крымска. В прямом эфире я передаю эстафету по освещению этой красивой акции от Первого радио, радио «Электрон-ФМ». Удачи вам, коллеги! Радио МОЗ, как и саму эстафету, приняли новороссийцы. Им предстоит завершить это торжественное мероприятие. Местом остановки участников пробега в Крымском районе стала легендарная сопка героев. По моменту воина-освободителя возложили живые цветы и памятные венки. Дорогие наши ветераны! От всех спортсменов Кубани низкий вам поклон за эту победу, за эту возможность сегодня дышать, за эту возможность сегодня соревноваться и завоевывать право на Олимпийские игры, за эту возможность поднимать российский флаг на мировых первенствах. И эта эстафета посвящается вам. Шестой год подряд проводится на Кубани эстафета под девизом «Спортсмены Кубани» во славу победы. В нем участвуют учебные заведения, общественные организации и трудовые коллективы всех муниципальных образований. Главной задачей акции является демонстрация всемирного уважения нынешнего поколения своим предкам, солдатам Великой Отечественной войны, воевавшим и отдавшим свои жизни за свободу и независимость нашего народа. Сеть магазинов «Универсал» – отличный выбор для тех, кто стремится изменить свою жизнь к лучшему. Только здесь представлен электроинструмент во всем его многообразии, а также сварочное оборудование, деревообрабатывающие станки, газа и бензогенераторы. Все необходимое для отопления и водоснабжения – культиваторы, мотоблоки, косилки, велосипеды, скутеры и мопеды. Сеть магазинов «Универсал» поможет вам избежать лишних затрат времени и денежных средств.